Для меня лично нет более простого и в то же время более необъятного слова, чем «мама». Мамам не подвластны законы времени. Для них мы остаемся детьми даже тогда, когда у нас появляются свои внуки. Они помнят наши первые шаги, первые взлеты, падения, первые выпавшие зубы. Они проживают с нами вместе нашу жизнь. Но так часто мы стесняемся признаться им в любви. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу сказать: «Мамочка, я тебя очень люблю». Увы, последние 4 года я вынужден говорить эти слова во Вселенную. С праздником, наши любимые мамы! Здоровья вам, счастья, терпения, и помните, даже если мы не говорим об этом, мы все равно вас очень сильно любим.